сломали твой камелот, рыцарь. Даже еще не сломали. Вывернули наизнанку. Опорочили. Слишком много людей пустил. Слишком многое им позволил. Свободы хотел для всех. Не бывает такой свободы. Воля для одного, аркан другому. Поэтому ничего не строй. В тебе все, рыцарь. Внутри когда гореть начнет по-настоящему, себя не потеряй. Это были только камень и доски. Твой замок в тебе. Сохранишь, соберешь по частям, воздвигнешь новый, хоть на том же месте. Да мародерствовать не позволяй. Слишком красивая была мечта, светлая. Не в городах величие, в людях. Настоящий бой еще впереди. А это просто Гарь, не раскисай. Щит выше, тверже в коленях, строй, не дай сломать. Выстоим. Настоящий воин ценит не саму цель, а дорогу к ней. Какой бы извилистой, тернистой и опасной она ни была. Конец пути, конец и смысла его жизни. Поэтому даже после тяжелых поражений, боли утраты и разочарований, он снова и снова встает с колен поднимает свой меч, идет вперед. В этом его природа. В этом и заключается вся сущность его духа. Бой его продолжается.